Все началось примерно полгода назад, когда дом, в котором мы с мужем купили квартиру в ипотеку, был окончательно сдан. Платить за съем и ипотеку одновременно очень тяжело. Я как ненормальная обрадовалась скорому переезду. Вот только муж совсем не торопился переезжать. Сначала он говорил, что застройщик что-то доделывает и жить там нельзя. Потом надо сделать ремонт, потом переезжать. Якобы знакомых он нанял, надо еще потерпеть. Я была готова переехать даже в голые бетонные стены, лишь бы перестать оплачивать съем. И совсем не понимала, почему муж тянет время. На днях мы с дочкой случайно оказались рядом с нашей новостройкой и решили посмотреть, как там продвигается ремонт. Открыть дверь самим у нас не получилось. Зато нам открыли ее изнутри. И это были не рабочие. Дверь открыла сестра мужа. В квартиру она нас не пустила. Скорчила недовольное лицо и спросила: «Что ты здесь делаешь?» У меня к ней был такой же вопрос. Зато, увидев ее, я поняла причину, по которой муж затягивает переезд. «Давно ты тут живешь?» – поинтересовалась я. «Не твое дело. Брат разрешил, живу и буду жить. И ничего ты с этим не сделаешь. А как только ипотеку погасит, сразу квартиру мне отпишет. Что смеешься? Мама попросит, он ей точно не откажет. Так что спасибо за квартиру». Она закрыла прямо передо мной дверь. По дороге домой я позвонила мужу и поставила его перед фактом. Завтра мы переезжаем. Сообщила, что знаю о сестре, и попросила позвонить ей и выставить ее из нашей квартиры. И пообещала, что за вранье он еще получит. Приехав домой, я начала собирать вещи. Муж, придя с работы, сделал виноватый вид и промямлил: «Ты бы не разрешила, а ей идти некуда. Она квартиру найти никак не может. Может, подождем?» Вот на заклад готова побиться. Сестренка его квартиру даже не ищет. И ругаться нам уже бесполезно. Когда меня нет рядом, мать и сестра из него веревки вьют. Мягкотелый он у меня, к сожалению. Зачем ей что-то искать? Мы завтра съедем, она пусть в эту квартиру заезжает. Думаю, хозяйка будет не против. Решение купить квартиру далось мне очень нелегко. Для первого взноса я продала родительскую квартиру в пригороде. Еще половину взяли у банка. И несколько лет сводили концы с концами, оплачивая одновременно 2 квартиры. Глядя на родственниц мужа, я долго сомневалась, стоит ли вообще покупать общее жилье. Мой муж порядочный человек, правда очень мягкий. Самое главное, не оставлять его наедине с этими пираньями. Вечером, уложив дочку спать, я пила чай и радовалась предстоящему переезду. Столь поздний визит свекрови застал меня врасплох. Она начала кричать еще в подъезде: «Какое право ты имеешь выгонять мою дочь из квартиры моего сына? Ты там никто, и звать тебя никак». Из комнаты вышла заспанная дочка. «Бабушка, не кричи на маму, ты мне спать мешаешь». «Какая я тебе бабушка? У матери своей спроси, где она тебя нагуляла». Свекровь начала кричать уже на свою внучку. Этого я стерпеть не смогла. С меня хватит. Сколько можно терпеть подобное отношение? Пошла вон отсюда. И дочурка ваша, как миленькая, из моей квартиры уберется. Завтра с утра сама съезжу и лично ее с вещами выставлю. Убирайтесь отсюда. Я выпихнула свекровь в подъезд и захлопнула дверь. Для себя я поняла одно. Если когда-нибудь я выйду замуж во 2-й раз, то только за круглого сироту. Хватит с меня наглых родственников мужа.